Всем привет! Всем привет! Вы снова в нашем мукбанге. Давайте с нами почаевничаем с пирожками. У нас тут деревенская пицца, сосиска в тесте, беляши с мясом, пирожки с яйцом с луком, чебуреки с картошкой, чай и сахарок. И всем приятного Всем аппетита. приятного аппетита. Так, я себе сразу сахар. 3 ложки, наверное, даже 4. Какой-то сахар не сладкий. Будку надо больше, Я чтобы отросла. не посмотрел вообще, как я выгляжу. Ты у меня Это красавчик. лохматый, нет? Нормальный красавчик. Красавчик. Что-то я даже не погляделся в зеркало. Раз, Хочется. два с половинкой. Надо сначала попробовать, как оно. Сладко, не сладко. Нет. Сахар такой, вот я заметила, сахар сам по себе бывает разный. Сколько вот ложишь, и не сладко. И даже у каждого свой вкус на это дело. Опять не сладко даешь. Так ты сюда вот налей сахарницу, чай тогда и пей. Че? Остроумие твое прям это, я не знаю. Ну ударь давай. Сейчас пирогом как это. Ладно, хорош. Нет, не хорош. Да не по-моему, я не знаю почему. Ой, как я слащеного. У меня кружка повыше. Так, ну все, хорош. Давай кушать уже. Я сегодня ничего не ела, это первый мой этот ужин. Время уже 9 час вечера, и поэтому я сижу быстро-быстро. И... Пицца деревенская. Угу. С чесноком. Вот она, такая вот красота. Очень вкусно. Леха там тоже чай пьет. Правда, с чипсами. Сейчас мне про сахар только напишут. По-любому. Да пускай пишут. Просто если сами попробуй, вообще у каждого свой вкус. Даже по соли бывает, да, вот есть знакомый у тебя папа. Приготовишь тебе нормально, а у него все соли и соли, он добавляет соль постоянно. Ему мало соли, у каждого свой вкус. Рассказывайте, как у вас дела? Что готовили сегодня на ужин? Вот сегодня чай приготовили. Я вчера готовила макароны с гуляшом. А сегодня мы решили пирожков взять. Купили в пекарне. Да, там не надо говорить, что Натали стряпай сама. Это понятно, не надо мне такое говорить. Просто захотелось сегодня выпечки. Мы пошли в пекарню и купили. Вот и все. На вечерок. Без всяких заморочек. Зачем заморачиваться? Смотри, какую красоту продает. Ну и вкусно. Мне нравится в этой пекарне всегда покупать. В последнее время деревенская пицца, она какая-то не такая стала. Меньше начинки, заметила? Больше теста. Ну, такой пирог закрытый. Борта толстые очень стали. Да, и борта толстые. Прям вон, уже видно тут все. Начинки малые, но тесто. Но все равно вкусно. Так. Борта я тебе не буду доедать. Тут что идет? Идет. Копченая курица, картошка, майонез, чеснок, сыр. В составе пирога. Так, это я не буду. Это в сторону. Я думаю, сосиска какая туда идет. Ну, сосиска, мне кажется, там дешевая. Я как-то пробовала сосиску в тесте у них. Ну, чувствуется, что самые такие. Вообще дешевая. Попробуй, зацени. Посмотрим. Я хочу свои сама сосиски в тесте сделать. Пробуем.
Я готовила сосиски в тесте. Это было, 3 года назад. Очень вкусно, со своими хорошими, дорогими сосисками. Сейчас попробуем тут. Ну, такие подкопченые. Дымком отдают. Да. А ничего. Как Вкусно. будто на костре сделано. Вкусно. Само по себе тесто вкусное, мне нравится. Ну, видно, все равно дешевая сосиска. Я всегда подороже беру. Вот, допустим, я беру наши местные черкашинские сосиски молочные. 5 штук, 289 рублей. За 5 штучек. Я думаю, вполне. Качество хорошее за 5 штучек. А бывает, я вот смотрю, в пятерочке лежат там. Ну, какие-нибудь всякие разные. Такой пакет, упаковка в вакууме. Там много сосисок, вообще много. Там штук, наверное, на вид 15-10. А цена 150 рублей. Я думаю, тогда понятное качество, что не очень. Ну, это мое мнение, не знаю. Кто-то, может, берет, сейчас напишут, нормально, мы берем, все хорошо, но берите дальше. На вкус и цвет. Угу. Это что? Это беляш с мясом, жареный. Я его напоследок оставлю. Так, Что-то как-то название беляш. беляшек. Не Беляшек с мясом. не внушает доверия. Так, я вот это вот положу в сторону. А что ты? Я потому что хочу все, если я сейчас буду насягать, это очень быстро сытно. Я хочу всего по чуть-чуть, но потом даем. Да ты у нас молодец. Я попробую беляш. Я подогрела их, но уже они подостыли. Ну, Беляшек с мясом. А вкусно. а вот тут пересолено. Да. Вот. Опять же, конечно, каждому как. Но я не любитель соли. У меня здесь соли предостаточно. Ну, а мы же все едим. Что как? Вкусно. Мгм. Жареные в масле беляшек. Ну, кто напишет, сама типа делала, я делала. Раньше жарила пирожки с яйцом с луком либо на сковородке жареные, либо в духовке. Но мне больше запеченные нравятся вот такие вот духовочки. Как ты помнишь, пирог с рыбой я с горбушей делала. Ой, заморочилась. И рыбу очистила. Ой, пирог. Вот это, конечно, заморочил столько. Да, Типа кулебяки с рыбой. для чего заморачиваться сейчас с пирогами? Так вот, тем более с Если ребенком. делать на большую семью, там на гостей, да, другое дело. А когда 2 человека в семье, Да, кушать 4 пирожка. настроено, Леша не будет. Мы захотели пирожков, мы захотели, купили себе 2-3, все, и съели. Ну. Хватит нам. Раньше, когда у меня вот мама была живая, мы вместе с ней, вот помню, Леша еще совсем маленький был, Рома на работе, я всегда радовала. Рома сейчас стряпала, у меня прям желание было. Я из слоеного теста самсу, кстати, делала, помню, с сыром и с мясом. Что-нибудь у меня было такое желание всегда. А сейчас вот как-то вот с ребенком, ребенок растет, и как бы не особо вот есть времени, надо и ужин приготовить, обед, и стряпать как-то Чебурек. с картошкой. Чебурек с картошкой, да? Угу. Я, кстати, не подогрела их. Ну, ты попросил не греть. Я вообще обожаю пироги со сладким чаем. Ты бы что выбрал? Пиццу, роллы, либо пирожки поесть? Вот так вот. Что лучше? И то, и другое можно без хлеба.
Кстати, у нас вышел второй ролик, да, уже после розыгрыша. Светлана Лебедева. Победитель. Мы вот ждем. Вообще-то Дайте, пожалуйста, дай себе знать. Потому что вроде как бы сказались, вышли на связь. Обещали попозже появиться. Время идет. Выигрыш лежит. В кармане деньги. Ой, деньги. Прожигают уже. Ляжку жгет уже. Время, деньги. Да. Поэтому, если вам нужен приз, пожалуйста, напишитесь в ближайшие дни. Если нет, тогда будем переигрывать. Я все понимаю там. Некогда. Заняты. Но 2-3 слова можно написать. Как с вами связаться? А опять на этом месте так неудобно сидеть. Вот на кухне мне больше нравилось, как мы сидели. А мы опять в этом положении. Надо купить штатив. Мы купим новую лампу, штатив. И будем нормально располагаться наконец-то. А то сейчас просто. Я сижу какая-то тут. Неудобно. Сейчас вот на дне сахар. Сначала, говорю, вложила сахар, было нормально. Ну, не сладко. Я размешала, а сейчас я допиваю. Прям сладко-сладко. Надо добавить бы еще кипяточку немного. А ты любишь рыбные пироги? Нет. Я тоже не очень. А какие больше любишь? С яйцом с луком? Я и мясные не очень люблю. Я знаю, что ты больше вот. А какие в основном любишь? Картошка, лук, яйцо, сладкие. Ну, не такие не жирные, не сытные. Капустой. Типа запеченные, не жирные. Они в основном запеченные, не очень жирные. Не на сковородке, не на масле жареные. Я не люблю там всякие самсы, вот эти. Эти беляши. Ну, по мне, пирожок должен быть он. Ну да, Миш, от беляша руки прям блестят. Его можно было скушать, там, не знаю, штук 7 съел. А это мясо много не съешь. Ну да. Там угол-то видно. А пускай видно, что теперь. Это мой угол. Мой угол. Мой угол не трогай, да. Отходов, угол отходов. Как, это мы ничего не взяли, да? Не салфеточку, Ну, надо ничего. было что-то. Но мы поторопились просто, блин, быстро-быстро сели. Ладно. Беляша не буду. Ну, я тоже не буду. Я съела пиццу, я съела беляш. Ладно, мне хватит, это попозже. Но я хотела все, будем съесть. Глаза, как сказать. Когда голодный, думаешь, все съем. Но попозже. Может, даже на завтра. С чайком с утра. Леху в садик отвезти, прийти с утреца, в 8 утра. Поставить чайник, сделать себе кофеечек, разогреть пирожки вот эти и... Да нафиг оно надо, спать лечь, и все сразу. Чего ерундой занимаешься? Нет, ну да, сначала чаек, либо кофеек попить с пирожками, а потом лечь спать, подремать. Короче, как обычно, записались, ничего не рассказали, ничего не сказали. Это просто вот такой мукбанг. Короче, Всегда по-разному у нас пожрали бывает. втихаря, быстренько накидались. Что втихаря, как это? Перед всеми поели, ты что втихаря-то? Ну, втихаря, я имею в виду, молча. Как молча уж разговариваем. Ладно, опять. Ладно. Прохладно. Да ладно, досадно. Ну и ладно. Как-то так. Что тебе? Коротенький ролик. Мы Да. планировали записать быстренький такой коротенький. Время много уже, надо мыться. Да. Сейчас Леху мыть надо, в садик собирать завтра. Это все-таки надо. Сегодня проспали в садик. Мне в 6 утра так лень было вставать. Завтра надо в садике, мы хотим с Ромычем завтра погулять, куда-нибудь в кафешку зайти, Так поторговаться. что загадывать мы ничего не будем. Да. Завтра ведь проспим. Вот. А вам всем прекрасного настроения. Хорошего удачи, вечера, да. Хорошего вечера, хорошего завтрашнего дня. И всем всего хорошего. Заходите к нам на следующий ролик. А мы с вами прощаемся. Давайте Пока, всем пока, пока-пока. пока. Ставь лайки.